Следующий в очереди у нас Opel Astra G. Замена катализатора на пламя. Обыденная, привычная работа. Снимаем защитный кожух и катализатор. Не дается золотая чаша. Проклятые трубочки. Проклятые кондиционеры. Все для удобства автослесаря. Что-то здесь. Или что-то есть. Шевелится ведь собака. Шевелится. Что? Бросить вниз? Не хочет. Ну, бывает, иногда нужно вентилятор, сука, снять. Или масляный фильтр. Нет, вниз ты его точно не вытащишь. В принципе, да, вниз навряд ли должен где-то. Вот и все, а он, блядь, не хотел, сука. Грязный катализатор. Ты будешь наказан. Открываем корпус катализатора. Сейчас нам откроется удивительнейший вид. Ну такой он уже просто свой срок изжил уже, поэтому ошибка. Крышечка у нас сюда. Что, пламя-гаситель? Отправляйся на свое новое место жительства. Все отлично. Сейчас некоторые подготовительные работы и сделаем все красиво. Я надел свои золотые руки, золотые краги. Начинаем обваривать. Музычку надо погромче, она прикольная. Вот, заварили пламя-гаситель. Будем ставить назад коллектор и отпустим нашего дорогого клиента. Уговорил. Все. Осталось чуть-чуть. Закручиваем коллектор, собираем снизу и все. Ну, финал закручиваем фланец и ставим обманочку сюда. Обманочка уже, оказывается, стоит. Я прозевал этот момент работы золотых рук Александра. Значит, все. Сегодня ветрено, погодушка у нас меняется. С утра было 29, теперь 21. Метеоцентр обещает похолодание. Ну ничего, машина хорошо работает. Сейчас ошибочки удалим, все будет замечательно.